Привет, привет. Так вот и место. Привет. Что ты здесь делаешь? Нет, слушай, давай, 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 давай. А, ты смотри, какая красота. Ты как? Может, она к нам присоединится? Эй, ты что? Я же сюда ради тебя пришел, ты забыла. Так, ладно. Как школа? Чего? Если тебе не интересно, не спрашивай. Да мне интересно. Я просто думал, ты там свою эту книжку собиралась писать. И напишу. Но мне надо на что-то жить. Тем более мне нравится учить. У меня это здорово получается. А кто бы сомневался? Ну, ты же знаешь, что об этом говорят? Нет, просвети меня. Ну, кто умеет. Нет, извини, никогда не слышала. Ну, так что там дальше? Ладно, ну, те, кто умеет, делают. Кто не умеет, учит. А те, кто учит, говорят, да пошел ты! Эм, ну прекрати, я не знаю, что ты обиделась, ну прости. Ну ты просто выпила лишнего, пьяна, я не знаю. Нет, это ты пьян, ты пьян! Ты хоть понимаешь, что я тебя трезвого не видела уже, господи, 3 года? Бегаешь в туалет каждые 10 минут. Или ты там нюхаешь, или у тебя понос, мне все равно. Ты только трепишься о себе. Мне, в общем, не жалко, Декс, но ты просто телеведущий, понял? Не первооткрыватель пенициллина. Тоже мне стоишь перед камерой и звуки издаешь. Да я же просто развлекаюсь, и все. На меня в последнее время много навалилось. Может, я палку перегнул, но просто если ты перестанешь на меня наезжать... Я наезжаю, я не собиралась. Я знаю, что у тебя сейчас не лучшее время, мама твоя и вообще, но я хотела поговорить именно с тобой, мим, о том, как я как застряла в новой квартире с человеком, которого не люблю. И если я не могу с тобой поговорить, то зачем это все? Мы с тобой. Зачем? Что значит зачем? Что все? По-моему, мы друг друга переросли. Нет, ты меня перерос. Ты думаешь, что я не крутая, зануда. Да никакая ты не зануда, Эм. Если все кончено, то надо смириться и попрощаться. Ты как будто меня бросаешь. Да, похоже на то. Ты стал совсем другим. Ну что ты, Эм? Слушай, ну прости! Пожалуйста! Слава богу, давай. Вот так. Я люблю тебя, Декстер. Очень люблю. Но ты мне больше не нравишься.